Сегодня у меня на обзоре самая тихая механическая клавиатура Keychron K3. И пока вы смотрите, как я ее распаковываю, я пройдусь по характеристикам. Во-первых, это лоу-профильная клавиатура, у нее есть несколько вариаций с поддержкой хот-свапа и без поддержки, а также с RGB подсветкой и обычной белой, как у меня. Я взяла клавиатуру с поддержкой оптического хот-свапа в комплекте с красными свечами от самих Keychron. Сила нажатия у них 40 грамм, дистанция до срабатывания 1 мм, а до упора 2,5. С задней стороны есть прорезиненные ножки с удобным регулированием высоты. По поводу удобства могу сказать, что мне есть чем сравнить, это действительно удобная и тихая клавиатура, но чтобы сделать ее еще лучше, я решила украсть ее артизан кейкапом, который вы можете заказать на сайте keycapit.ru. Ссылка